Опять же, возвращаясь к вопросу о вашем командире Семене Семенченко, вы сказали, что вот этим слухом должны быть какие-то подтверждения, доказательства, потому что это только слухи. Но опять же, возвращаясь, например, есть конкретные люди. Владимир Шилов, да, он там командир какого-то взвода, батальона Днепр. Якобы он рассказывал, что Семенченко никогда не бывает на передовой, ранение он там одержал по Деловайскому. Ну по ошибке там кто-то пульнул, что-то да. Есть э, боец был э, после пресс-конференции Сенсей. Он э, вышел из пресс-конференции, потому что там начали обсуждать Семенченко. Он сказал, это неправильно. Но потом уже ну, на ступеньках он признался, что Семенченко является больше менеджером, чем командиром, потому что он действительно в боях не участвовал, но он собирает деньги там и обеспечивает батальон. Опять же, можно верить, можно не верить этому. Есть ли какие-то доказательства обратного? Ну, что Семенченко действительно там воевал и... Потому что, ну, это человек, которого мы по большей степени знаем из сообщений в Фейсбуке, грубо говоря, правильно? Приезжай. Значит, давайте так, по очереди. В момент организации батальона, да, я фактически принял участие вторая волна. То есть, когда его уже законодательно, так сказать, утвердили, ввели в систему МВД. Батальон Донбасс начинался то Это, это было абсолютно добровольное объединение граждан вот, патриотиков, патриотов. Вот, они в боях участвовали, то есть э, там воевал. Теперь момент объединения батальона, да, уже создание структуры ВМВД. Вот. То есть кто-то должен заниматься административными функциями. Да? Вот, опять же, нынче не Вторая мировая война. Вы много видели комбатов, которые с автоматом на перевес бежали куда-то в вот, атаку. сейчас такие боевых боевые действия практически не происходят. Это короткие одневые а -а встречи. Вот, э, то есть таких боев, как Вторая мировая, практически нет. Семенченко, э, командир батальона, да? Э, то есть она, Дали, командиру батальона, находиться в окопе на передовой. Ну, это вы мне скажите. Ну, Я ну, ж... ну а как не... вы считаете? Ну, давайте, директор у любого предприятия гражданского, да, становится токарный станок. Нормально? Нет. Да, Березкин на креативе пришел и давит масло. Нормально? Все с чего-то начинали. Ну, да, вот Начинаю. тоже Семенченко начинал. Это было объединение. Они были практически все одинаковые. Вот, действительно, есть такое видео на том же Ютубе, как тоже Семенченко вместе с членами Донбасса, с зародышем, да, немножко шевелят ментов. Было такое? Было такое. Вот это факт. Ну а дальше уже мнение, то есть я не считаю, я считаю, что не должен комбат сидеть в окопе. Вот. У него есть абсолютно свои функции. Был он на передовой. Ну, случайное ранение, конечно, такая восхитительная штука случайно. Как не знаю, как оно получается. Я тоже был ранен случайно. Абсолютно случайно. Она мимо пролетала где-то там заводно. Ну, можно сказать, что, грубо говоря, это вот есть какая-то определенная группа бойцов, которые э, считают, что комбат должен быть на передовой. Ну, да. Насколько и вот они этим не, не довольны. Вот. Ну, давайте здраво, я говорю, что Белезки не, не давит масло, да, ну, ну и так далее. Вот. На первоначальном этапе Семенченко то был боем. Вот. Лавайский ранил мины тоже абсолютно не случайно стреляли конкретно по нам, по части. Да? Это не он бежал где-то в поле, в диком или лежал в санатории. В пределах части обстрел минометный попал. Рядом с ним случайно также были ранены еще три человека. Спасибо. А сколько людей столько